В Новый год мы все верим в чудеса. Перед нами открывается еще одна новая страница в жизни. Мы вступаем в Новый год с самым прекрасным настроением, с самыми добрыми пожеланиями и светлыми чувствами. Держите их в своем сердце, в своей душе, весь наступивший год. И даже если вы сердитесь и вам хочется поругаться, остановитесь и вспомните этот чудесный миг, счастливые лица своих родных и близких и те замечательные слова, которые вы говорили друг другу в эту новогоднюю ночь. И как бы далеко мы друг от друга не были, в эту ночь мы собираемся вместе под елкой, чтобы вместе отсчитать бой курантов, вместе выпить бумажки с желаниями, вместе вспомнить, что было, помечтать о том, что будет. Но самое главное – вместе. Пускай здоровыми растут дети и радуют своим здоровьем родители. Пусть спорится работа и приносит благополучие в дом и удовлетворение в сердце. А в душе пускай правит любовь к близким, к жизни, к миру. Желаю, чтобы это обязательно сбылось в новом году. С новым 2022 годом!